снова я язык, и сегодня я вам покажу еще один механизм. Это как сделать настоящий костер в Майнкрафте. Ну что ж, приступим. Сейчас я в настройки зайду, видео. Сейчас исправится. Вот. Функция такая вот. Если мы нажмем вот на эту кнопку, то тут пламя, огонь. Чтобы потушить его, нужно нажать на эту кнопку. Но, по-моему, суть все поняли, и начинаем. Для строительства нужно взять любой блок, кроме дерева, потому что деревом сгорит, это все знает. 6 там или все так. Еще что-то горящее. Так, для этого нам понадобится красный камень, липкий поршень, активатор, кнопка или рычаг, не знаю. Но кнопка будет поудобнее, но это мне так кажется. Вот. И камень нижнего мира. А еще так, нам нужно взять 2 огнива. Да, это тоже важно. А теперь строим. Так, тут вот. Для этого нужно построить основу. То есть основу этого костера. То есть на одно поставим 2 поршня. На них поставим адский камень. Блин, еще компонент забыл. Это, конечно же, раздать. Так, вот. Вот так ставим, вот. Так, сейчас нужно вот так делать. И можем прикрыть сейчас, чтобы было удобнее. Скрывался весь механизм и не хотел быть в вашей комнате или не знаю что там еще. Так. Потом возьмем камень. Ну, допустим, это у нас пол, знаете. Вот тут тоже я поступил на уровне. Значит, вот поршень это пол. Вот так вот. Давайте вот так вот сделаем сейчас. Сейчас. Так. Тут вот так делаем. Вот. Теперь нужно загружать наши раздатчики огнивом, чтобы они огонь в вас привезли, когда огонь. Блин. Вот тут тоже. На самом деле есть 2 варианта. Либо вот так поставить, либо на голову. Но не на голову, а на раздатчики сами. Но я предпочту вот так вот делать. Блин. Так, сейчас у меня лагает все. Так. Вот, допустим, это у нас стенка такая. Вот так делаем, и у нас активатор огня готов. Так, это убираем, это лишнее. Тут тоже можно вот так поставить. Теперь разберемся с поршнями. С поршнями то же самое. Возьмем редстоун. Вот, выводим его на обратную сторону стены и поднимаем на линию выше. Ну, можно еще раз сделать вот такие. Вот так. И поднять еще на я услышу. Ну, конечно, еще можно сделать. Ну, сами знаете. Вот. Вот таким вот образом. И тут поставим кнопку из акации. И можно все это рисовать такими блоками. Какие вам понравятся. Вот. Так. И теперь для, скажем так, страховки возьмем железную решетку и тут поставим. Сейчас убью. Так. Вот. Теперь при нажатии у нас появляется огонь. Если нажать на это, то он потушится с помощью липких поршней. Надеюсь, это видео было вам полезным.
Если оно вам понравилось, конечно же, лепите свой лайк, подпишитесь на мой канал. До скорых встреч. Пока-пока.